процесс на ней стоит. Перешел уже практически на финишную прямую. Сейчас будет переход на трубу. Духовка уже готова, осталось несколько рядов, верхний декоративный, и все это уже перекроется. Перемычка готова, свет внутри готов, задвижки стоят. Скоро будет установка трубы и первая протопка. Это еще далеко не финишный вид, тут еще снизу добавятся ряды, сверху кантики. Будет поинтереснее сделаю, конечно, чем была задача изначально.